Всем здравствуйте! Буквально позавчера был День России, и вечером мы смотрели с сыном «Салют», который произвел на него просто огромное впечатление. Посоветовались с Ольгой Николаевной Тепляковой, как нам поиграть на эту тему. И вот что она нам предложила. Что мы с тобой вчера видели? На балконе на что смотрели с тобой вчера? Салют. Салют! Давай мы сейчас с тобой сделаем. Давай? Давай. Пиф-паф, что же тут? Начинается салют. Огоньки цветные, шарики голубые. Раз, два, три, смотри. Вот как. Еще раз. Да. Давай еще раз. Давай. И раз, два, три. Вот, полетели, смотри, полетели. Еще? Еще, давай. И давай. Вот летят. Еще? Красный, да, красный. Давай соберем с тобой, да? Клади в трубочку. Пиф-паф, что же тут? Начинается салют. Огоньки цветные, красные и голубые. Раз, два, три. Смотри. Дуй. Раз, два, три. Ой, полетели. После такой веселой игры мы, конечно, сделали аппликацию и подписали ее. Что мы сейчас с тобой будем делать? Рисовать. У нас такой салют с тобой получился, да? Вот смотри, где он. Давай возьмем красненький, да? Так, Маша, вот тут. Вот так. Отлично, клади. Вот так. Переворачивай. Бери ручку. Раз. Вот как наклеили. Теперь бери желтенький. Маш. Пиф-паф, что же тут? Начинается салют. Вот. Звезды голубые. Огоньки цветные. Какую еще возьмем? Какую? Красную бери. Вот, бери. Переворачивай. С той стороны будем ее, да? Вот с этой стороны будем мазать. Так. Ой, отлично, какой яркий получился салют. Там теперь его нарисуем, да? Хвостики у салюта. Помнишь, мы с тобой вчера видели такие хвостики? Пиф-паф, что же тут? Начинается салют! Ура! Хвостики, звезды. Давай с тобой подпишем. Пиф-паф, да? Как ручку? Вот так. Пиф-паф. Пиф. Пиф. Паф. Сам будешь писать? Да. Давай. Ты еще хочешь порисовать хвостики? Вот какие хвостики, да? А давай с тобой обведем вокруг кружочек. Смотри, вот так вот. Один мы с тобой вместе обведем. А вот это ты сам будешь обводить? Да, вот так вот. А тут этот будешь обводить кружочек? Вот. Салют. Вот салют. Теперь наш салют висит на выставке и радует нас. Если у вас недавно было такое же яркое впечатление от салюта, поиграйте с малышом на эту тему. Или запомните эту игру на ближайший такой же случай. Счастливо, хороших игр!